Привет, друзья! Наступила осень, сезон простуды и гриппа, и многих донимает кашель, заложенность носа, першение в горле, которое ухудшает качество жизни человека. Но оказалось, есть выход помочь себе народными природными средствами. Про один из них сегодня я расскажу вам. Пожалуйста, ставьте лайк, подпишитесь и поделитесь с друзьями. А средство, о котором расскажу, это гвоздика. Гвоздика, что это такое? Это ароматные, высушенные бутоны, которые растут на вечно зеленых деревьях в Индонезии. Помимо аромата, гвоздика знакома своими обширными лечебными свойствами. Как только вы почувствовали першение в горле, сразу же рассасываете во рту пару бутончиков гвоздики несколько раз в день, пока не выздоровеете. Одновременно лечите десна, горло и бронхи легкие. Известны случаи, когда во время эпидемии те, кто так лечились, не болели вообще. В состав гвоздики душистой специи входит провитамин А, витамины группы В, витамины С, Е, минералы, бета-каротин, омега-3, эфирное масло. Также гвоздика избавит вас от ангины. Ее боится дифтерийная палочка, не только глисты, золотистый стафилококк и также туберкулезная палочка. Хозяйки добавляют гвоздику в яблочный компот. Приятное чаепитие ждет вас с добавлением пару бутонов гвоздики и кусочком имбиря и ломтиком лимона. Гвоздика с жвачкой помогает от перегара. Если разжевывать 2 бутона гвоздики, убирает герпес. В стоматологии использовали гвоздичное масло для лечения воспаления десен. Также можно побрызгать гардероб от моли и насекомых. Веточки гвоздики положить в крупу, не заведутся жучки и червячки. Гвоздика облегчает зубную боль, обладает местным анестетическим эффектом, укрепляет иммунитет. Если в масло чайное дерево добавить гвоздику, порошок, это готовый ополаскиватель для полости рта, который снижает бактерии и налеты на зубах. Ученые обнаружили, что гвоздика не только улучшает выработку инсулина, но и улучшает функционирование клеток, производящих его. Витамин К в гвоздике помогает свертыванию крови, что особенно полезно для тех, кто страдает кровотечениями. Гвоздика и ее масло в китайской кухне используются более 2000 лет. Гвоздика является антиоксидантом для защиты печени, почек, сердца от токсинов. Гвоздика является противовирусным препаратом при гепатите С, при вирусах гриппа, опоясывающем лишае. Также он отличный консервант для продуктов питания. Лучше сохраняет продукты. У гвоздики имеются антибактериальные качества. При синегнойной палочке, стафилококк золотистый, кишечной палочке, сальмонелле. Это инфекции, которых антибиотики не берут, а гвоздика помогает. Гвоздика имеет противогрибковое действие. Гвоздика также имеет противопаразитарное действие. В составе трав, где имеется гвоздика, называется тройчатка. В будущих видео я расскажу о нем отдельно. Гвоздика также против тромбозов очень хорошо помогает. А побочные эффекты могут быть это аллергия, индивидуальная непереносимость гвоздики. Гвоздика также лечит колит, гастрит с пониженной кислотностью. И даже профилактике рака очень хорошо помогает. Гвоздика снижает уровень глюкозы в крови, как ранее сказано было. То есть при сахарном диабете риск повышение сахара уменьшается. Если 6-7 гвоздики добавить в 150 мл воды и взбить в блендере, получится гвоздичное молоко, которое медленно, мягко насыщает нашу кровь с биологически активными веществами. Друзья, подпишитесь, пожалуйста, поставьте лайк, поделитесь с друзьями, чтобы продвигать мои полезные видео о здоровье.